стук сзади BMW E60 на мелкой рябе. Вот. Видите, расстояние между опорной подушкой и чашкой отбойника. То есть уже, ну, видите, резина. Вот этим вот. Вот эта вот резина, она уже вся на отбойнике. Зазор на втулке. Втулка уже вот она провалилась, вот такой зазор. Вот она, эта резина. И она долбит, резина. Резина сплавляется, и по вот этой вот она вся полностью. Как бы, почему он вышел из строя? Вот эта вот втулка просто оторвалась. И все. Такие задние подушки. Подушки я их называю, грубо говоря. Есть на сайте амортизаторщик.